Hey, hey, с вами Кристина Рэй. И сегодня я бы хотела вам показать свой летний хау. Э, реч... Ну, вещей не так уж и много, но показать есть что. Первое, это вот такая вот кофточка. Мне она понравилась. Здесь большая веселый. Она мне нравится вообще. Дальше я купила, вдруг будет холодно, вот такой вот светерок. он тут с бабочками и такой не короткий, то есть ну и не долгий. Дальше я купила Тоже кофточку, но она уже с такими как бы надписями, разными смайликами, мне она за это и понравилась. Дальше очень модняцкая такая кофта бок. Здесь она вот такая, а сзади вот такая замочка. Этот замок, кстати, надо, но это много заморачиваться не буду дальше я конечно не поклонник этого но я купила себе такое модное существо она не очень долгая но не короткая она сейчас сейчас подождите минутку опа вот такая дальше шортики шортики вот такие я купила их с футболкой с этой футболкой типа парки, футболка, И последнее это платьице, я тоже не люблю платьице, поэтому только одно. Такое летнее, так, так как это летний холм, оно очень-очень летнее, на жару 30 градусов. Ну и лосины. Как вам бы показать? Это был весь мой летний холл. Надеюсь, вам понравилось это видео. Если так, то ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, если ты еще не подписан. Ну не подписан на... Впрочем, всем бай-бай.